Так, здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас сдача однокомнатной квартиры, город Домодедово, микрорайон Авиационный, улица Илюшина, дом 20. Дайте я вам покажу, что мы сделали. В данном объекте, смотрите, на пол в коридор плитка было положено. С левой стороны щиток, электрический щиток. Дальше у нас ванна, полотенцесушитель с левой стороны, внизу стиральная машинка, справа раковина. Так, туалет. Вот так вот. Потолок пластик, унитаз и все стены в плитке. Кухня. Пол у нас плитка, стены под обои, потолок под покраску, розетки для телевизора, вытяжка, горячая и холодная вода и слив. Так, идем дальше. Это коридор. И также комната, стены под обои, потолок под покраску, вот такая вот спальня. Подоконники пластик, откос пластик. Вот так вот. Итак, пока-пока. До новых встреч.